Так, это новый редут имени добровольцев 16-го БАТа. Назван так в поддержку добровольцев, которые прибыли со сборной силы Украины в свой отпуск поддержать блокаду торговли на грани. И сейчас в честь их назвали этот редут. Это поезд, который заблокирован, он шел непосредственно туда, на оккупированной территории. Этот поезд заблокирован, он шел с оккупированных территорий. Там дальше в той стороне станция Финольная, где заблокировано еще порядка четырех поездов, а дальше еще три в сторону Скотоватой. Там дальше уже орки. Вот туда это в сторону Константиновки. Вот сам редут, штабная палатка и палатка общая сейчас здесь находится гарнизон до 100 человек который состоит из добровольцев батальона Донбасс Айдар добровольчего руху АУН представителей политических организаций разных городов да это а, константиновский АУН да, а, приехали помогти хлопцам а, вы... дякую э, Я голова на организации в э, на дякую. Дякую дякую руху АУН. Приехал, на Спасибо. Спасибо за поддержку. Спасибо добровольческому руху АУН, который присоединился до ветеранов Здесь он Владимир Поросюк. Вот. Идут э, командир боевой группы АУН и начальник штаба, Аким, полковник Акимович. Начальник штаба блокады торговли на крови. Значит, здесь строится сейчас, будет все это обматываться, я так понял, колючей проволокой. Здесь штабная палатка готовится. Ну, это, я так понимаю подсобный инструмент. Здесь готовится ежа. То есть условия спартанские. Это ответ на вопрос для всех тех, кто рассказывает про деньги олигархов. Вот они все деньги олигархов, пожалуйста. О, деньги олигархов. Так, тут греются. Пару слов скажите, что вы тут делаете, зачем, кто... Что мы здесь делаем? Достало на вот Торговля на крови, контрабасы есть. Все все знают, все все прекрасно понимают. Ну, всем все до лампочки, а нам нет. Я сама на Саманченку не до лампочки, на не до лампочки. Ну, ж, не байбишь. Так, тут я Страшные я... люди в балаклавах, таксистов. Это не балаклава, это э, платочек подвернулся под это, чтобы насморка не было. Понятно. Хочу, хочу пару слов сказать. Ребята, никогда не ждите идеальной ситуации для революции. Она не, не будет никогда. Это грязная работа, это страшная работа, но ее надо кому-то делать. Вас всегда оплюют, вас всегда э, унизят, вас всегда... Но ну вы делайте, делайте, делайте и делайте. Дякую, дякую. Так, тут корреспонденты Радио Свобода, которые ищут, что показать своим зрителям. А здесь идет набор мешков снег для утепления палаток. Вот ключая проволока. Колючая проволока, которой будут заматывать начальник штаба в локаде подполковник Акимович он закончил инженерную академию и училище в Каменец-Подольске был начальником штаба вот в отеле донбасс в общем работа кипит вас можно показывать Конечно. вы местные жители да местные сосредоточены с с а у нас приехали помочь да, да. да большое вам спасибо Америки помогали, деньги присылали. Мы на это все скупились, и ребята провезли. А тут говорят, что за деньги олигархов стоят. Я вот тут, правда, не нахожу денег олигархов. Что вы по этому поводу скажете? Какие олигархи, я вас умоляю. Если мы за деньги а стоим, мы все то свое, что нас собирают. Дякую. В общем, вот такие тут дела. Выбросьте, выбросьте, выбросьте. Вот такие тут дела. Поэтому приезжайте в Бахмут, приезжайте Сейчас Константинов куда то третий уже идут. Приезжайте в Лисичанск. Это самая ветка главная была, по которой шло в день 23-25 пар составов в одну и другую сторону, по 60 вагонов. Ловцы молодцы, штаб планирует действовать дальше. Слава Украине!